Ну вот, сняли карабас. Килограмм 40-50 весит. Одному никак усраться. Люфт. У тебя там подшипник у хана? Тут нету подшипника. Есть там подшипник? Нету тут подшипника. Тут... А, у тебя двухмастовый? Да. Да, все, он вообще мертвый. Тихо. Так он так тоже ходит. Так он еще нормально. А вот так все, он умер. Ну, вот так как-то.